Ассаламу алейкум, дорогие друзья. Я хочу вам показать, как мы, ждем, когда у нас роса. И как мы сидим, отдыхаем. Вот так, чай у нас, самовар. Тут у нас Байсангурчик, Абдул-Карим в своем репертуаре, пьет чай. Асхаб, как ты, братишка? Зикрула тоже. Арби агрессор. Идрис. Я уже в перчатках. Базарун, ты готовый, да? Салман, как ты? Дарман, реклама будет, Дармана. Сними 2 арбуза, которых я закинул. Вот, Идрис, закинул 2 арбуза с утра. С 5 утра только 2 арбуза на фуре. Абдул-Карим, как сегодня настроение у тебя? Альхамдулилля. Машаллах. С хейтерами вообще хорошо. Вот такие дела, Чай вкусный, да? Хейтеры, мы вас любим. Пишите гадости побольше. Не, гадости пусть не пишут. Нельзя нам гадости Им писать. от этого легко, по-моему, становится. А то, что они людей обсирают. Не, нам не пишут гадости, нормально. Что за человек должен быть в душе, чтобы такое писать, гадости писать? Не, Я хотел бы увидеть его лицо. Люди же разные, Знакомиться с ним. Люди же разные, Абдул-Карим. Будьте добрые люди. Все правильно. Да. Зикрула, скажи да что-нибудь по-братски. Мяу. Асав, ты с Грозного? Вот так вот, друзья. Сидим, сейчас думаем, чайкануть, и начать, что ли, работать. Сегодня, роса у нас на поле. Арбуз мокрый, не вариант, грузить приходится, пока солнце еще выше не станет, ветер не дует. Вот такие дела, Будем чай пить, что поделать. Чай пушка, я вам скажу. Просто самовар у нас бомба. Это самовар тебе от подписчика уже, да, вроде, да? Нет, это самовар от Абдул-Карима. А что, он подписчик? Ну да, он же тоже подписчик. Главный подписчик наш, мой точнее. Байсангур тоже что-то грустно сидит. Я же твой проект. Вот так, друзья, сидим аккуратно, пьем чай. Кто хочет к нам прийти попить чай, приезжайте. Рядом речка тоже есть. Да, здесь недалеко, есть такая речка, чистая вода, прохладная. Вам покажу. После, жаркой погрузки идем туда и ныряем, охлаждаемся. Салман, как тебе погрузка после этого, после Гуаджи, Дармана, как вы там работаете? Тоже на погрузку. Тоже на погрузку грузим. Серьезно? Да. И сколько тонн вы грузите там? Там 10, наверное, по-любому. Если не секрет, сколько зарабатываешь, Салман, там, на Дармане? Лям туда, 65. лям сюда. 65 в месяц, да? Да. Вот 15 так. дней работаю, 15 дней выходной. А мы здесь в день зарабатываем. 65, А мы здесь в день зарабатываем. Половина 65. Я не знаю дарманскую продукцию, про рекламу. Такие дела, Если не друзья. платят, не рекламируют. Всем ассаламу алейкум. Держитесь рядом с нами, мы с вами.